Вітаю, вітаю, Познань, парк, алей е, парк відпочинку цитаделя називається. Е, 2025 рік, 16, 16 липня ми тут прийшли подивитися, як воно що така стела, до речі, досі зіркою і інсталяція. Е, на Тематику Другої світової війни. Але мені, от, що дуже цікаво для мене було, я думаю, що ця штука тут недовго ще буде, але ж поки що вона тут є. І так, читаю. Вибачайте, щось я може не так прочитаю, бо я по-русски дуже давно не читав. Так що ви теж можете читати: приказ Вихор верховного главного командующа, що командуючому Первого Білоруського фронту. маршалу Советского Союза Жукову, начальнику штаба фронта, генерал-полковнику Малинину. Войска Первого Белорусского фронта после месячной осад... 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 осады и упорных боев завершили разгром окруженной группировки противника. На сегодня, 23 февраля, полностью овладели городом и крепостью, а, городом и крепостью Познань, стратегически важным узлом обороны немцев на берлинском направлении. В ходе боев в Познании войска фронта взяли в плен 23 тысячи немецких солдат и офицеров во главе с комендантом крепости генерал-майором Матер... Матерном Матерном Я думаю что тоже есть матюк И его штабом, а также Захватили большое количество Вооружения и военного имущества В боях за овладение городом и крепостью Познань Отличились, отличились войска Генерал-полковника Чуйкова Генерал-лейтенанта Духанова Генерал-лейтенанта Волкова Генерал-лейтенанта Белявского, генерал-майора Шем... Шемененкова, генерал-майора артиллерии Хетагурова, э, генерал-майора э, Глебова, генерал-майора Баканова, генерал-майора Кобель... Коберидзе, генерал-майора Мосеевского, полковника Марченко, артиллеристы, генерал-лейтенант артиллерии Пожарского, генерал-майор артиллерии Рожановича, генерал-майор артиллерии Лебедевского, генерал-майора артиллерии Середина, Середина, полковника Фанталова, полковника Пасько, полковника Прозорова, полковника Виноградова, полковника Егошина, полковника Саревского, полковника Потемкина, полковника Вальченко, полковника Русанова, полковника Царева, полковника Швеченко, Швеченко полковник, полковника Кузуба, полковника Почита, э, Почиталова, подполковника Михайловского, подполковника Ана, Анашкина, подполковника Скворцова, танкисты генерал-майора танковых войск Вайнруба, полковника Еремеева, полковника Омельченко, подполковника Лобанова, подполковника Иванюка, подполковника Лукша. Лукша. Так, Лукша сгубил. Лук, лукша, лукша Майер. Ибан, Ибанова. Майора Кибаль, Кибалья Маир Герцева. Майора Вейсмана. Летчики. Генерал-майор авиации Комарова. Полковник як, Я... полковника Якобсона, подполковника Новикова, подполковника Лисенко, подполковника Волкова, подполковника Леонова, подполковника Эх... Василева, майора Аброскина, саперы генерал-майор инженерных войск Ткаченко, генерал-майор инженерных войск Воронова, подполковник Кузнецова, подполковника Кузнецова, подполковника э, Прус, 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 Прусмаир, что за таке? Прус Прусмаир, да? С, судил, а Прусмаир Судиловского, подполковника Рождественского, ма, майор Махо, Махова. А Махова, капітан майнін, майнін, капітана Майніна, зв'язки, полковник Черкасова, полковник Тупаченко, майор Полосмака, майор Орловського, е, Орловського. В. Знаменування одержаної победи в судіні. соединение и части, наиболее отличившихся в боях за владение городом и крепостью Познань, представить при присвоению наименования Познанских и к награждению орденами. С орденами. Сегодня, 23 февраля, в 22 часа, столица нашей родины Москва от имени родины салютует доблестным войскам первого белорусского фронта, овладевшими городом и крепостью Познань, 20 артиллерийскими 20 артиллерийскими залпами из 224 орудий за отличные боевые действия объявляю благодарность и руку руководимым вами войсками, участвовавшими в боях за освобождение Познань, за освобождение Познань. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины. Смерть немецким захватчикам. Верховный главнокомандующий маршал Советского Союза Иосиф Сталин. Вот так вот народ. От така штука. Дуже сумніваюся, що тут, тут хтось читає її, а ми от приїхали і почитали. І залишиться вона на пам'ять в Ютубі, в інтернеті. Можливо, лише тільки в нас, хто його знає. До нових зустрічей. Не прощаюсь, сьогодні ще буде контенті, коли ж би витримав телефон.